me kiss you. Let me make you happy. Let me see you smiling. Let me kiss you. Let me make you happy. Let me see you smiling. Let me kiss you. Let me make you happy. Let me see you smiling. Let me. Салям алейкум, в эфире программа Jungle Studio. Сегодня у нас в гостях чувственное трио Пани Валькова. Салям алейкум. Алейкум салям. Как настроение, девчонки? Отлично. Расскажите, кто такая Пани Валькова? Это идеальная женщина, да, Даша? Да, это наша муза. Она воплощает все лучшие качества женщины. Она играет на всех инструментах мира, говорит на всех языках. Она общается с нами телепатически, и через нас она воплощает свое творчество. И она всегда призывает всех к любви, к добру, к единству и к дружбе друг с другом. Как вы пришли к такому образу? Он как-то сам пришел к нам. Да, Пани Валькова скорее существовала до нас, и она нас свела, и продолжает диктовать нам и репертуар, и языки, и инструменты, поэтому мы думаем, что она первичная, а мы как раз подтянулись за ней. Впервые она появилась на обложке нашего первого EP Пани Валькова. Там была нарисована эта женщина, вот здесь ее часть, можно посмотреть. У нее на голове такая шапочка в виде месяца, голова ее в небе, а ногами она стоит на земле. Это символизирует то, что она черпает свои идеи свыше и воплощает их здесь, в материальном мире. Заплачу, боже мой. Ваш стиль называется чувственный минимализм. Такого стиля не существовало до того, как мы его придумали, наверное. Вообще мы придумали его как шутку, потому что нас все время спрашивали, какой у вас стиль, что вы играете. Тяжело вообще объяснить, что мы играем. Даже если сейчас мы знаем, что мы делаем, и по-прежнему тяжело это объяснить, поэтому мы придумали этот термин просто так, как бы, во-первых, чувственный, потому что мы все девушки, и мы довольно чувствительные, чувственные создания, а во-вторых, минимализм, потому что у нас нет бас-гитары, например, в составе. Обычно это стандартный инструмент, и то, что его нет, как бы всегда выглядит как минималистичный звук, поэтому типа у нас как будто бы минимум инструментов. Вот, поэтому чувственный минимализм. Но это очень хорошо всегда подкупает людей, видно, что это очень цепляет и журналистов, и всех этот запрос, поэтому это здорово. Мне кажется, нужно любой группе придумать свой собственный стиль, и это такая фишечка, которую секретик прям поделились. Вы часто удивляете всех своими яркими образами. Вот расскажите, кто работает над ними? Раньше мы работали с Патока Студио, это Леся Патока и ее команда, которая сотрудничала и с Дорном, сотрудничает с Нукой, с Пианобоем, Бруто и Полякова и так далее. Потом мы пришли к тому, что мы хотим немножко тоже поменять свой стиль, уйти от этнического образа. И у нас есть такой друг Макар Цыпан, студия ателье Маки. И мы с ним сделали костюмы на Евровидении. Была еще Полина Чони, которая делала головные уборы. И мы так начали с ним сотрудничать и продолжаем по сей день. Он поддерживает все наши безумные crazy идеи. Мы постоянно от него хотим каких-то нереальных вещей, но он их выполняет. И он говорит, что мы его музы. Ну и все наши визуальные образы — это продолжение творчества. То есть нет такого, что дизайнер сам сделал, так как он придумал. Часто это мы придумываем, а им приходится реализовывать. Ну, и мне кажется, Пани Валькова тоже как-то их вдохновляет. Например, в последнем образе мы не только с дизайнерами сотрудничали, собственно, с Маки. Предложил руку художник Влад Холодный. Мы прямо сотрудничаем с молодыми художниками, которых очень мало кто знает, но он разработал принт для нашей потрясающей накидки 5-метровой. То есть это, ну, как бы всегда, мы всегда открыты к сотрудничеству, нам всегда очень интересно, кто чем занимается, и очень много людей созвучно нам, нашей концепции, это очень интересно, реально.
тяжкий недух, яким я не пишаюся, ніби на найвищий Еверест, і бути обережною в емоціях, висловлюючи почуття протест. Десь там в горах посеред ночі, десь там в горах посеред ночі, десь там в горах посеред ночі, десь там в горах посеред ночі. Знаючи краще, була тобі другом, яким ти втішався, заплющивши очі, пустив нашу віру. Чому ти не намагався? Чому ти не намагався? Чому ти не намагався? Чому ти не намагався? Один одному капості складнощі доводимо до крайнощів, а потім сльози, неврози, погрози, так невтішні прогнози. Один одному капості складнощі доводимо до крайнощів, а потім сльози, неврози, погрози, так невтішні прогнози. Don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry. Яка? Don't worry, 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 don't worry. Яка? Don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry. Oh, Yoko. Oh, Yoko. Don't worry, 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 don't worry. Яка? Don't worry, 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 don't worry. Яка? Don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry. У вас летом буквально был тур по Европе, по 16 городам европейским. Космополитик, расскажите нам. Да, мы поехали, мы арендовали бусы, как настоящие рок-н-ролльщики. Мы там ели, спали, жили. С нами был водитель. Мы проехали Германию, Нидерланды, Люксембург. Где мы еще были? Польша, Финляндия. да, Финляндия и даже в Бельгию заехали. Вообще Космополитик тур – это такой тур, который объединяет людей по всей планете. И мы поняли, что не существует границ даже. Да. И все люди одинаковые, нас очень тепло встречали, и
ну, мы чувствовали, что мы дома. Мы поняли, что неважно, на каком языке ты поешь, потому что музыку человек воспринимает на уровне чувств и эмоций. И если это есть эмоция в том, что ты делаешь, то ее считают. Иногда мы рассказывали, о чем будет песня, и тогда люди, не знающие язык, они все равно понимали, улыбались, танцевали и реагировали так, как здесь. Вы заранее планировали концерты в определенном городе или это было спонтанно? Некоторые были Да. спонтанные концерты, некоторые Добавлялись. планировались, да. Мы шутили, мы уже рассказывали в интервью, мы шутили, что мы так никогда не уедем домой, потому что добавлялись там, по-моему, 2 или 3 города добавилось, и мы шутили, что мы там заведем детей, мы уже Будем все Кочевать жить по в одном Европе до бусе. конца своих дней. Да. Табором, да. Иногда мы даже выступали на улице, чтобы привлечь еще больше аудитории на концерт. И этот опыт отличается от опыта в Украине. Вот в Украине у нас не возникает такого спонтанного желания выйти на улицу и начать играть. А там уличные музыканты, они играют другую музыку, какую-то оригинальную. Мы, например, в Люксембурге встретили африканского перкуссиониста, который просто играл на джембе. Мы сели рядом с ним, присоединились, он был счастлив, мы счастливы, люди начали Похоже, танцевать, танцевали, да. да. И это было очень здорово. Кстати, о Украине. У вас сейчас проходит тур по Украине в это время, да? И как вот в сравнении Европа, Украина? Ну, с одной стороны, не надо сравнивать, а с другой стороны, все-таки, опять же, Украина реагирует так же открыто, как и Европа, независимо от того, понимают тексты люди или нет. Поэтому в Украине, конечно, нас уже знают в том плане, что тебе не приходится прилагать сверхусилия и завоевывать аудиторию. Ты выходишь на сцену, и люди тебя в зале знают. А в Европе были случаи, когда мы выходили на сцену, а в зале только иностранцы, они вообще нас первый раз в жизни видят, и все песни первый раз в жизни слышат, поэтому их нужно как бы удерживать, завоевывать. В Украине такой проблемы, в принципе, нет. Ну, еще, например, в Украине я бы сказала, что нет такой культуры, как ходить на концерт. Если это Киев, это одно дело, если это другой какой-то региональный город, это другое дело. А в Европе там к нам приходили бабушки с дедушками, на секундочку, они могут себе это позволить, и они так отдыхают, а у нас по-другому немножко.
Как у вас взаимоотношения в коллективе? Нам было классно, кайфово, по фану, вот с друг другом общаться. Потом какие-то были рабочие, мы перешли на какой-то рабочий уровень. Конечно, когда ты едешь месяц в бусе, любой человек тебя будет раздражать и напрягать, тебе уже его не хочется видеть. Вот мы сейчас с девочкой, например, каждый день видимся, и мы уже шутим, что, боже мой, сколько лет, сколько дней, как я думаю тебе, мы все переводим в шутку, и так гораздо легче. Хотя, конечно, ну вот что девочки мне, например, дали, это анализ себя, потому что я понимаю, какой я человек, что мне нужно много над собой работать. Да, и у нас в коллективе есть такая фишка, мы друг другу все говорим в лицо. Пусть как это неприятно, сначала ты это отталкиваешь, но потом, проанализировав, ты понимаешь, что действительно в тебе есть какие-то там моменты, которые нужно исправлять, и вот мы друг другу подсказываем какие-то стороны, которые нужно пофиксить. Вот. Ну, в любом коллективе реально есть проблемы, даже в самых дружных группах, которые мы знаем лично, у них тоже есть свои проблемы, и это нормально, потому что это, ну, быть музыкантом, это действительно не так уж и легко, это просто работа. То есть, если ты сидишь на работе с 9 до 6 в офисе, представь, что ты с этими людьми тусуешься, живешь и ежедневно видишься. Конечно, тебя это сведет с ума в какой-то момент, поэтому тоже требует выдержки и понимания. Еще нас часто спрашивают, женский коллектив, как выдерживать? Это тут никакой разницы нет. Никакой разницы нет, но у нас Мужчина, зато есть женщина. бонус, вот, что мы решили быть открытыми друг с другом. Я знаю коллективов, которые замалчиваются, вот такие вещи, ну, как бы они не обсуждают, например, и это не помогает в любом случае. Тут главное действительно быть открытым и, да, быть резким периодически, ну, высказали все, окей, какое-то нашли какое-то решение. Поэтому тут от пола вообще не зависит. Да, но мы часто, это постоянно мудрость, слышим эти женская вопросы, постоянно слышим одни и те же вопросы, да. Про женщин, что мы типа какие-то там, как это, женская дружба. Есть ли женская дружба? Мы такие, о боже, а мужская дружба есть? Конечно, есть, все есть. Все есть. Девочки, расскажите о концерте, который вот состоится совсем скоро, к которому вы так активно готовитесь. Да. Столько новых идей у вас там будет 9 воплощено. декабря в Малой опере, Даша расскажет. Будет концерт «Космополитик», это заключный концерт «Космополитик» тура, и он будет особенным, потому что на сцене будет много музыкантов, инструменты будут этнические, например, японская флейта, сакухати, бандура, будут классические инструменты. Плюс мы хотим сделать немножко такую театральную постановку, потому что зал этому способствует. И я думаю, что даже для зрителей вот телеканала тоже будет один очень приятный сюрприз. Дорогие друзья, 9 декабря в Киеве в Малой опере состоится концерт Пани Вальковой. Приходите, пожалуйста. Мне было всегда интересно. У вас очень бывают интересные тексты, оригинальные. Кто вам их пишет? Пани Валькова. Пани Валькова. Да, а кто же еще? И через кого она вещает? Через нас с Ирой. Ну, и иногда Даша тоже приходит. Я могу только сказать, вот такая идея мне пришла, вы пишите. Ну, по тексту, да, аранжировки мы делаем вместе. То есть у нас там бывает борьба за ноту. Да. Вот «Космополитик», песня, которая у нас новая, мы все партии мы придумали вместе с музыкантами. Мы, конечно, давали им свободу, говорили, что да, вы придумываете, играете, а мы потом выберем моменты. Но мы как-то все вместе эту песню думали, поэтому она такая божественно прекрасная. И часто мы очень ссоримся по поводу партии. Но потом, когда мы слышим, что эта партия та, которая нужна, уже разногласий нет. То есть, если есть одно сомнение, Да. то, скорее всего, это не то, что нужно. Да, либо тут либо побеждает большинство, Да. либо ищется третий вариант, Да, просто какой-то который альтернативный. справится. И иногда бывает, что он даже лучше, чем прошлые два, поэтому... бывает просто, когда много инструментов, очень сложно, чтобы именно этот инструмент прочитался, а не потерялся. Его хочется выделить. Когда он солирует, там, он должен быть максимально раскрыт. Когда он немножко в тени, а другой инструмент, его нужно спрятать. Поэтому мы очень тонко, ювелирно работаем над партиями. Вот у меня к вам такое предложение. Могли бы вы что-то, может быть, пожелать нашему зрителю? Смотрит очень много крымско-татарских семей у вас. Они еще вас не слышали, не знают. Вот, может быть, в преддверии Нового года что-то вы бы хотели пожелать? Мы бы хотели пожелать им мира. Это самый актуальный, наверное, вопрос. Мы очень переживаем из-за вас и следим за всей ситуацией, потому что это наша страна общая, и тут, конечно, очень все печально разворачивается. Но мы хотим пожелать вам мира, любви, понимания друг с другом. Да, мы очень скучаем, и я думаю, скоро мы приедем и попируем, когда все это закончится, сядем за одним столом и познакомимся, и гармонии желаем, это главное, и здоровья.
И желаем, чтобы у вас всегда была надежда, мечта, в которую вы верите, чтобы вы были в гармонии с собой и в мире с самим собой. Это самое важное. Сил у вас точно хватает, ребята, судя по вашей истории. Да. Берегите свою культуру, Берегите, да, себя. свои особенности, это очень важно. И цените то, какими вы есть. Да, очень приятно быть частью вас. Ну, тоже спасибо большое, что сегодня пришли. И несмотря на то, что у вас целый день интервью, и в общем, мы очень благодарны вам А мы вам. А мы вам. за ваше творчество. Всі люди на землі у похмурий час, згадайте, що кохання єднає нас, гарячий темний день заспіваємо, так сльози і біду подолаємо. Всі люди на землі у похмурий час, згадайте, що кохання єднає нас, гарячий темний день заспіваємо, так сльози і біду подолаємо. Обая, обая. Любов мовчить і діє, не лякає їх, бо сходять сорні трави наріканнями, кидає вогонь отруйні зерна жменями. Я знаю, ти і я з одного племені. Ватамана, ватамана, вата, вата, ванана. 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 Ватамана,
программа Jungle Studio. Оставайтесь на телеканале АТР. Слушайте хорошую музыку.